Всем привет, с вами Чистоправ. Сегодня 3 сентября 2016 года. Я вам покажу, как разжечь костер с одной спички быстро по методу Чистоправ. Значит, сначала берем самые, что ни на есть тонкие, то есть вот такие вот по диаметру ветки, и накидываем их на место, где вот такие вот, на место, где будет разжигаться костер. Рядом с ними, небольшую такую кучку, кора пойдет, особенно если березовая, на распалку. Рядом с ними ложим скомканную бумагу, именно скомканную. Вот так вот, сильно комкать не надо, чтобы она распрямилась потом. Дальше одна спичка идет в дело. Поджигаем бумагу. Бумага начинает разгораться, и в принципе можно на разгорающуюся бумагу немного всю эту кучу вот так вот навалить, чтобы она взялась. Вот, наваливаем потихоньку, потому что огонь всегда идет вверх. Как видите, вот дымок пошел. Вот, навалили. И ждем, пока возьмутся тонкие. Как видите, тонкие уже берутся довольно неплохо. И сейчас, когда уже взялись тонкие, видите, неплохо так горит. Эта кучка сгорит очень быстро, потому что тонкие ветки. Берем уже побольше, вот такие вот. Вот такие там всякие. Подкидываем сначала побольше. Важную роль играет не только насколько дерево сухое, можно, в принципе, и в дождливую погоду так растопить костер. Тут большую роль играет то, насколько мы выбрали правильный размер палки. Потому что если вот такое вот бревно кинуть, оно ж не загорится. Понятно. Вот так вот